Друзья, хочу рассказать вам несколько историй, которые связаны с аппаратом Cellnergy. Сейчас зима, и очень многие люди простуживаются, и очень многие люди кашляют. И вот что я услышала от очень многих моих знакомых. После первого дня использования Cellnergy аппарата кашель исчезает. Поэтому очень рекомендую, заказывайте Cellnergy аппарат, лечите себя и помогайте людям получить информацию об этом дивном аппарате Cellnergy от LifePharm. Не болейте и используйте этот аппарат для активизации stem cells, для того, чтобы ваша кожа была красивой, молодой, светящейся. Всего доброго всем. Всегда ваша Ирина Савчин. И рада делиться с вами новыми историями. А историй у нас очень и очень много. Вот те истории, которые связаны с кашлем, просто меня потрясли. Хронический кашель проходит через один день. Ну, просто супер. Всего доброго. Пока.